солнце и луна. Жила-была принцесса-рыбка по имени Солнышко. Ее так назвал папа, потому что он однажды видел настоящее солнце. Солнце – это большой желтый камушек, который светит так ярко, что все вокруг сияет и радуется. Оно как ты, моя милая. Чудесное и прекрасное. Принцесса Море мечтала увидеть его, и вот однажды решилась. Выплыв наверх, она увидела странное солнце. Оно было голубое. Это луна. Она укладывает солнце спать и укрывает его теплым черным пледом, небом, чтобы у него были силы освещать и радовать все вокруг. Да. Рыбка поплыла домой. Там ее уложили спать. Ты еще увидишь солнце, не переживай. А вы, мои луна и небо, вы всегда рядом и любите меня. Мама с папой улыбнулись, обняли дочку и уснули. Конец мультфильма.